Было ли такое? Ты поворачиваешь резко головой в наушниках, а они дребезжат. Если да, то тут может быть только два объяснения. Под кнопками нет пружин или резинки, или же провода в корпусе не зафиксированы, ну либо из грубого материала. Сейчас расскажу, что можно сделать, чтобы было тихо. Для этого достаточно вскрыть чашку и как-то зафиксировать кнопки. Я просто наклеил кусочки малярного скотча, кнопки стали намного туже нажиматься, но не дребезжат. Ну а также приложил все провода просто ватными дисками. В идеале, конечно, поролоном, но если его нет, то подойдет и ватный диск. Необходимо сделать так, чтобы все провода не касались ничего, кроме ватных дисков. Теперь можно все собирать и наслаждаться результатом. Предвосхищая ваши вопросы, сгореть в теории ничего не должно, если в наушниках ничего не греется.